Юг Кыргызстана, некогда процветающий шахтерский город Кызылкия. На балконах двух трехэтажных коммунальных домов дрова. Из окон квартир торчат прокопченные трубы печей-буржуек. Грустное свидетельство холодной зимы. В центре города заброшенные стройки. Практичные горожане добывают здесь кирпич. Сами руины давно стали прибежищем для бродяг. Та же картина разрухи возле центрального рынка. Заржавевший строительный кран стоит здесь с советских времен. Жизнь здесь замерла. Да хуже стало. Хуже. Намного. Да, есть дома очень красивые, но раньше чистота, порядок был. А сейчас нету его. Нет. Куда не пойдешь, грязь, мусор. Хоть вроде мы и платим вовремя, ну, детям уеду на север. Хочешь ты, бабка, это не хочешь. Тебе 70 уже, надо думать. Запустение и на главной площади города. Рядом с заброшенными строениями местная администрация. В этом здании раньше был клуб, любимое место отдыха горожан. Его стены помнят, как по выходным и праздникам здесь собирался народ. Посмотреть фильмы, потанцевать. Было шумно, весело, красиво. Очень хороший, красивый был клуб, со всеми условиями. Фильмы хорошие показывали. Не жизнь, а выживание. Разруха ставит свою печать на всем. Гульмира каждый день заполняет бочки водой, носит ее ведрами со двора. Там единственный водопровод на всю улицу. В ее квартире на 3-м этаже воды нет уже несколько лет. Условия жизни все хуже и хуже. Воду дают, когда захотят. Зимой она вообще замерзает. Газа нет, отопления не было здесь никогда. Одеваться некуда, так и живем. Я здесь в школе работаю. На лестничной площадке живет только семья Гульмиры. Женщина говорит, что соседи иногда приезжают, но жить здесь постоянно не хотят. Верхние этажи вообще пустуют. Вот, пожалуйста, 39-й год. В Кызылкие выходит единственная русскоязычная газета «Зауголь». Одна из старейших в Кыргызстане, она издается с 1931 года. Было время, когда она шла на расхват. Город шахтеров и газеты специально для них. Время все изменило. Главный редактор Валентина Вольская говорит, что издание называют сегодня городской сплетницей. Но газета чуть ли не единственный инструмент, который может еще как-то повлиять на решение социальных проблем Кызылкии. Проблема всех больших и малых городов – это мусор. Мы этот мусор убираем, а он накапливается. Но люди, конечно, виноваты сами. Не разбрасывают же мэры и его работники мусор по городу. Среагировала наша газета на обрубку деревьев. Я не знаю, почему так вот деревья обрубают. И вот я обращалась во все инстанции, сказали, это хорошо. Самое людное место в городе – центральный рынок. Местные жители зарабатывают на жизнь торговлей. Инабат Алибаева продает веники. А где еще работать? Только на рынке. В основном продукты питания и одежда хорошо покупается. А я уже не первый год продаю веники. Жизнь такова, нужно стараться, и трудности будут меньше ощутимы. Жизнь Кызылкии теплится только в 2 местах – на рынке и на швейной фабрике. Немногочисленный коллектив выпускает форму для кыргызской армии и школ. Полгода назад Илгана Эргашева с трудом устроилась сюда и теперь всеми силами держится за место. Нет свободного времени, выходной только 1 раз в неделю. Дома что-то нужно поделать. Работы в городе нет, поэтому стараюсь не потерять это место, иначе мы не выживем. Администрация города уверяет, что сделает все возможное, чтобы не допустить полного упадка Кызылкии. В планах газификация домов, реализация проекта по снабжению населения питьевой водой. Только что делать с заброшенными домами, глава города не знает. Те здания недостроенные и заброшенные, которые вы видели, они не муниципальные. Об этом знает и правительство страны. Мы ничего не можем сделать, а чтобы развивать город, у нас разработан 3-годичный стратегический план. Чиновники строят планы, а город продолжает умирать. Сохнут деревья в заросшем травой неухоженном сквере. Горожане с нетерпением ждут, когда наконец заработает кыргызско-китайский цементный завод. С ним связаны основные надежды на возрождение города. Создание рабочих мест, возвращение специалистов, улучшение благосостояния. Мечты. Если они не воплотятся в жизнь, Кызылкия постепенно превратится в город-призрак.